Ребята, всем привет! Хочу показать частый случай, как слизывает зубья на ремне ГРМ. Но этот случай у нас не частый, он редкий. Автомобиль продолжает работать без зубов. Видимо, успевает шестерня хватать. Ну и создает своеобразный шум, по крайней мере, пока стоит на месте кожух. В данный случай я его уже в данный момент снял. Вот сейчас посмотрим, как работает автомобиль без зубов. Очень отчетливо слышно, как этот ремень постукивает, но двигатель продолжает работать. Хозяину объяснили, что застучал двигатель, ошиблись люди. И сейчас будем менять ремень. Случай действительно редкий, чтобы автомобиль без зубов продолжал работать. Зубов хватало, чтобы зацеплялась шестерня. Автомобиль ВАЗ 16-клапанный, на нем клапана не гнет, 124 двигатель, поэтому я имею возможность показать этот случай, чтобы было слышно этот стук. Добавим оборот. На оборотах не так явно. На этом все. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал.